провели подготовительные работы к выравниванию посадочных мест распродвала. Вот, смотрите. Во всех случаях, значит, если был горбатый коленвал, стучало бы в одном месте. А так во всех. Не коленвал, Намазали, распродвал. да, распродвал, извиняюсь, Серега, правильно. Вот. Намазали салом, как украинцы говорят, нашим же салом и нам по мусалам. Ну, это вроде как оказание гуманитарной помощи некоторых богатых людей Донбассу. Спасибо, спасибо. Вот. Ничего. Крышки притерли. Крышечки притерлись, помазали. Салом же, опять-таки салом. Вот. Теперь будем зажимать потихоньку развертку. Так. Сережа. Крышечки распродвала. Вот. Стружки алюминия. Вот. Еще надо проходить. Надо хорошо будет продуть сжатым воздухом. Продули посадочные места опять, смазываем развертку. Тоже продули, прочистили, чтобы не было там стружки, чтобы чище поверхность была, не задирала. Вот. Ну, будем протачивать крышки дальше. Давай. Сделали 2 проточки, головки, и проверяем сейчас биение. Тишина, как говорят, мертвая тишина. Сейчас развернем подсальник и под заднюю крышку распродвала. Ну вот, развернули посадочные места распродвала. Теперь распродвал не прыгает. Вот. И крутится. Вот как. Подсальничек прошел. И под посадочное место задней крышки распродвала. Некоторые подписчики спрашивают, показать им натяг седла и посадочного места по седлу. Какой получается натяг, сколько соток. Вот. Так. Сейчас выставили в 0 индикатор. Да. Узнать, какой диаметр отверстия. Теперь меряем седло.
Переносим и смотрим, какой здесь натяг будет. Дети теток. Да, чуть больше. 10-11. Да. Делаем замер отверстия. Вот 0. Седло у нас впуск. Так, Да. есть. Запомнили. И переносим на уже замеренный наружный диаметр впускного седла. Дети теток. Не. Так, вот 0, 9, да, 1/10. 9 соток где-то. А натяг между шатуном и пальцем 3 сотки. Тут специальная фаска есть, чтобы не перекручивать пилот, просто у меня их 2 вида. Так, и вот она фаска у нас вниз. Так, одну настроил. Это ждет очереди. Так, несем головку блока. И посмотрим температуру примерно. Ну, около 100 градусов. Так, седла тоже маслом смазаны, с жидким азотом. Конечно, намного лучше работать, но где его взять? Переходим на впуск. Головка блока остыла до комнатной температуры. Для наглядности маркером нарисовал такие вот резочки по бокам. Сейчас резец на инструментальной головке настроен именно на впускные, на большие седла. Так, порядок работы этой машинкой. Значит, сначала фиксируем подшипник, прокручиваем, включаем наш магнит и начинаем опускать резец. Так, примерно на полдесятки опустил седло. Смотрим на фломастер. Нормально. Нигде нет рисочек. С прошлого ремонта головки заканчивал я ее как раз с впускными седлами, поэтому
резец не настраивал, оставил с прошлого ремонта. Так, здесь хорошо видно фаска по центру. Так, и посмотрим на седло. Попробую его тоже чуть-чуть черкануть. Его даже по звуку слышно. Оцентрирован. Все соосно. Втулочки из латуни LMC. Клапана на этот раз вазовские. Но это владелец покупал. Это привезли снятую головку. Город Антрацит. Луганская область. Ну, тут плохо что видно. Очень быстро, намного сокращается ремонт по сравнению с теми шарушками, как я их называю. Раньше я игрался ими, а теперь работать наконец-то начал. На шарушках фаска получалась там, где она получится, 45 градусов, а на этой машинке она получается там, где я хочу. Метки выставьте. Риски. Так, включаю. Так, я жду касания. Так, для себя я заполнил деление. И теперь опускаю на полдесятки. Все, седло готово.
Смотрим, как резец относительно циркуля настроен сейчас. Циркуль уже я настроил на выпуск клапана. Так, уменьшаю радиус, инструментальную головку вкручиваю. Все настроено и фиксирую вот этими маленькими винтиками. Здесь у нас упор. И снизу два маленьких винтика под шестигранник. Один и второй. Все, резец. Радиус настроен и прирезаем выпускные клапана. Седла. Так, смотрим, прирезанное седло. И рядышком еще не прирезалось. Только вот оно форму имеет. Делаем несколько рисочек маркером. Прокручиваем и слегка фиксируем. Тут некоторые спрашивали, зачем в ручной машинке подключать к электричеству. Этот магнит, электромагнит, он нуждается в питании на 220 вольт. Так, фиксирую. Включаю магнит. Жду, пока произойдет касание. Так, и теперь опускаю на полдесятки, на 5 соточек. Ну, слышно, что уже прирезка идет отличная. Так, и прирезал я всего лишь, пустил на 4 сотки. Но я сейчас уже отбил резец. Сейчас покажу, как оно было. Вот она стоит, 4 соточки.
Ну, 4,5 сделаю, чтобы нагляднее было. Так, и отбиваю. Клапан подпрыгивает, сверху лежит, седло не просажено, естественно, новое. И всего 4,5 соточки. Это ерунда. Еще можно где-то пару раз еще ремонтировать ее, не меняя седел. Ну, где-то уже я просчитывал ранее. Шайбы сюда идут где-то 4,10, 4,20 регулировочная. Так, и смотрим. Фаска там, где я хочу ее, чтобы она была. Рабочая фаска 45 градусов, резец установлен на 3 угла, подрезает сразу. Вот здесь вот на седле вверх и низ, а рабочий угол 45 градусов. Вот он, этот резец профильный на 3 угла. И его ширина рабочей фаски 1,5 мм. Такой же есть у меня на 1,2 мм и на 16-клапанные на 1 мм. Но тот, что на 1 мм, уже в эту инструментальную головку не пойдет. Для этого есть инструментальные головки меньшего размера, как номер 1. Это у меня вторая инструментальная головка. Небольшой минус вот этой плиты. Я вот специально ее не фрезерую. Жду пока прирезать. Потому что здесь вот хорошо видно, небольшая потянутость произошла. Вот она. Ну, она уйдет после фрезеровки. Фрезеровать примерно будем на 1,5 десятки. Сейчас немного продую. Воздух, правда, уже кончился почти. Так, клапана протерта, Серега? Да. Так, ну некоторые тут с маркером не почищенные. Так, я их на 4-й цилиндр разрисованные положу.
Так, ну, примерно стрелочка подходит 0,8. Ну, 9 не подходит. Так, проверяем. Так, это у нас два клапана, у которых маркер. Я их сейчас поменяю местами с соседними. Вот немножко нарисованный маркер. Посмотрим, изменится ли что-нибудь. Ну, на всех окнах 0,8 и даже 0,85. Вроде бы как притирка и не нужна, но я вот заметил после притирки, скорее всего я сейчас ее сделаю, еще раз замерим разрежение, и после притирки как бы на половинку все-таки, сколько тут, ну где-то до 9, конечно, не дойдет. Ну, будем надеяться. И еще откуда и у нас идет разрежение. Дело в том, что здесь нет клапана, сальничка клапанов. Когда мы делаем прибор, подключаем, у нас, значит, идет подсос между стержнем клапана и бронзовой, латуновой втулочкой. Небольшой люфт есть, и поэтому через низ идет у нас небольшой подсосик. После того, как будет установлен клапан, подсос еще уменьшится. Наглядно видно, где у нас получилась фаска. Рабочая 45 градусов, шириной 1,5 миллиметра. Она по центру, здесь чуть выше. Ну, буквально он прихлопается за пару дней, и фаска немножко опустится. А лучше сделать ее чуть-чуть выше середины, чем ниже середины.
Так, новенькие седла. Головка профрезерована. На этот раз получилось где-то на 2 десятки. Она еще тут сделана в СССР. Это у нас 83-я. Очень-очень старая. Карбюраторная, походу. Но когда из багажника ее доставали, я видел там коллектора, как инжекторные стоят. Хотя вот распредвал я тоже смотрел. Выработан немного эксцентрик под шток бензонасоса. То есть, скорее всего, она когда-то была карбюраторная. Ну, машину-то я не видел. Это старый распредвал, срезерованная головка. И также еще владелец нам сказал, осевое очень сильно, стук был. Так, ну и заодно сразу у токаря фрезеровщика, который расточник, также нам на полмиллиметра вот эту поверхность вниз сделали. И теперь вот эта вот часть, втулка ее назовем, она стала длиннее на полмиллиметра. Ну почти 9,09. Давление 7 бар. Притертые клапана. Стоят сальники. Посмотрим, как изменится или изменится ли вообще разрежение. Прикладываю и бросаю вот эту вот так называемую насадку. Держу. Так, стрелочку видно. Ну, почти 0,9. Не помогаю вот этой левой рукой. Приблизь, хорошо. Так, ну, поскольку ты, Серега, по минуте притирал, да? Клапана. Ну, разница небольшая есть. Как бы нам спешить некуда. Притирать, не притирать. Ну, эффект вы видели, да, есть. И такой прям конкретно. От 0,8 до 0,9 на одно деление у нас разрежение как бы улучшилось. Так, ну и сейчас скажу, что притирка зло, одни заклюют. Скажу, что надо притирать, другие заклюют. Ну, как по моему мнению. Вот это у кого процесс такой в день несколько головок, те, естественно, против притирания. А такие, как я, гаражники, у которых там одна головка в 2-3 дня, тем, конечно, можно уделить немножко времени и притереть. Хуже не будет. Ну, эффект вы видели на лицо. Да, и плюс еще сальники здесь стоят, и клапана. Головка готова. Завтра из антрацита владелец приедет, заберет ее. Значит, снятая головка, ремонт стоит 5000 рублей. Здесь добавилась, значит, фрезеровка 500 рублей. Потом вот это вот проточка тоже 300 рублей. И что еще осталось? Замена одного седла 250 рублей. Вот считайте, сколько вышло, выгодно, невыгодно. И развернули еще. Новую покупать, да, ну, это входит в стоимость. Развертка постели распредвалов, развертка под сальник, развертка под эту крышку, под заглушку. Карбюраторная, это крышка агрегатов называется, тоже под нее растачивается. Так, ну, владелец привез здесь сальнички и клапана, да. Вазовские, он в вазовских коробках привез направляющие. Мы померили, объяснили ему, что это ненадолго, и он загорелся из латуни поставить LMC. Ну и дальше там какие-то еще циферки, процентное содержание. Итак, сейчас проверим осевое смещение распредвала. Когда машина заведена, она такой звук периодически издает. Не постоянно, а так с промежуточком, там, может, в 5-10 секунд. Та-та-та-та-та. Потом перерыв. Та-та-та-та-та. И потом, как молоточком берешь вот сюда, обратной стороной,
деревянным, какой, или любым, нажимаешь силой на вот этот болт при заведенном двигателе. Если стук пропадает, то как бы становится все понятно, что это у нас стук от осевого смещения. Значит, я только сказал на полмиллиметра сточить вот эту вот поверхность, чтобы внутренняя часть удлинилась на полмиллиметра. Этого оказалось слишком много. Когда я закрутил, у меня люфт отсутствовал. Значит, что я сделал? Снял буквально раз 5 на нулевочке. Не на нулевке, там какая у нас 350-я, наверное. Тиранул, опять все поставил, все тут на герметике. И посмотрим теперь на индикатор часового типа. Вот такая вот конструкция. На нуле это все выставлено. Так, и смотрим. Так, 5, 6, 7,5, ну, примерно 8 соток у нас. Слышим, ну, на звук даже, на слух слышно, как распредвал клацает. Как бы до 1/10 самое то, этого очень надолго хватит. По пересылке, значит, по почте, к сожалению, почта еще не работает у нас. Ну, грузоперевозки эти ни с России, ни с Украины к нам, к сожалению, не доходят. Ну, то есть нет такой, как бы, только сами должны люди привозить или за машину оставлять. По-другому никак не получается. Поэтому вот такая вот ситуация. Так, ну а на этом у меня все. Спасибо, что меня смотрите. Не забывайте подписываться на канал, ставить пальцы. И всем пока.